Привет, дети, меня зовут Поляна. Сегодня мы узнаем немного о Боге и Его Слове, Библии. У вас дома есть Библия? Попроси у родителей Библию, и мы откроем ее в книге Иоанна. Глава 3, стих 16, Иоанна 3 часа 16 минут. Ибо Бог так возлюбил мир, что Он отдал Своего единственного Сына, что кто в Него верит, не погибнет, но будет иметь жизнь вечную. Какие интересные слова! Вы поняли, что означают эти слова? Хорошо, чтобы лучше понять, нам нужно начать с самого начала. Там в прошлом далеко. Пойдем вместе. Посмотрите на это изображение, которое у нас есть здесь. Кто эти люди? Вы слышали о них? Как их зовут? Адам и Ева. Очень хорошо. Они были первыми людьми на планете. Как выглядел сад, в котором они жили? Бог создал Адама и Еву с большой любовью. Бог объяснил, что единственным правилом в саду было не есть плоды этого дерева. Но однажды Адам и Ева ослушались и съели плод. Они согрешили. С тех пор грех вошел в мир. Итак, Адам и Ева бежали и пытались спрятаться. Вот что делает грех, он отдаляет нас от Бога. Потому что нам стыдно, и мы больше не хотим молиться и разговаривать с Богом. Но ведь это случилось. Неужели все потеряно навсегда? Нет. Потому что у Бога есть великий план. И этот план называется план спасения. Хотите узнать этот план? Я объясню вам план спасения, используя особую книгу. Знаете ли вы, что внутри этой книги нет ни слова? Это красочная книга. В этой специальной книге мы найдем совершенный план спасения. Первая страница этой книги желтая. Почему эта часть книги желтая? Желтый означает, что для нас приготовлено место. Как это место? Библия говорит, что это прекрасное и совершенное место. В этом месте улицы из золота, а море из хрусталя. В этом месте не будет боли. Не будет грусти. Голода не будет. Имя этому месту — небеса. Вау, какое чудесное место! Бог создал небеса. Бог хочет взять нас, чтобы жить с Ним в этом месте. Но чтобы жить в этом прекрасном месте, у вас есть условия. Грех туда не входит. Потому что грех отделяет нас от Бога, а Бог и грех несовместимы. Посмотрите, как выглядит наше сердце, когда мы грешим. Сердце во тьме грязно. Но что такое грех? Грех есть ложь, непослушание родителям, сквернословие, зависть, предательство и другие плохие вещи. Все зло есть грех. Мы так грустим по этому поводу. Как мы можем избавиться от греха? Как мы можем очистить свое сердце от плохих поступков, которые мы сделали? Кто может спасти нас? Кровь Иисуса может спасти нас. Поскольку Иисус умер за нас на кресте,
Он пролил свою кровь, чтобы очистить нас от всякого греха. Вы помните, что Библия говорит об Иисусе? «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал единого и единственного Сына, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную». Иоанна 3,16. И после того, как Иисус умер на кресте, мы приняли Его как нашего Спасителя. Посмотрите, как выглядит наше сердце, чистое от всякого греха. Потому что кровь Иисуса очистила наше сердце. Иисус наш Спаситель. Он делает замечательные вещи. После того, как наши сердца очистятся, Иисус войдет в него через Святого Духа. Итак, наша жизнь меняется. Мы растем, как красивое дерево. Каждый день в присутствии Бога. Производство плода Святого Духа. Тогда на следующих занятиях мы поговорим об этом фрукте. Итак, мы питаемся Словом, Библией. Мы обращаемся к Богу в молитве. Мы идем в церковь, чтобы жить в общении с нашей христианской семьей. Вы все поняли? Должны ли мы молиться, чтобы Иисус очистил наше сердце? Боже, я верю, что Иисус умер за меня на кресте. Боже, прости все мои грехи, очисти мое сердце кровью Иисуса и приди, чтобы жить в нем со Святым Духом, навсегда преобрази мою жизнь. Во имя Иисуса. Аминь. Теперь Бог поможет вам расти и развивать плоды Святого Духа в вашей жизни. Как чудесно! Объятия. Я тебя вижу.